Зимушка, зима, а можно еще у вас про скрип снежка монолог? Так красиво. Дедушка Мороз, вы не охренели? Ну, пожалуйста. Всем, кто любит праздник зимний, всем, кто любит скрип снежка, и когда вдруг от веселья разрумянится щека, кто у елки любит пенье и гирлянды веселый свет, кто ждет елку с нетерпением, новогодний наш Привет! А это с пряником Баба Яга. Я уже его проглотила. Я тебя, Яга, кстати, прощаю. Что, опять? А что он сейчас хотел?